Еще раз доброго времени суток. Начинаем вторую часть. Теперь уже у нас спортивная история успеха Романа Колесова, кандидата в мастера спорта, многократного чемпиона и призера многих республиканских, всероссийских соревнований. Итак, Роман, для начала про родителей. Откуда мать, отец и каким ребенком? Ага, с этого начнем. Я родился в семье интеллигентов. Ага. Отец у меня был народный судья. Ага. В суде работал Колесов Иннокентий Павлович. Ага. Мама у меня была учительница, Колесова Прасковья Афанасьевна. Ага. Она вела в школе предметы географии, биологии, ботаника, зоологии. Ага. Вот. Я в семье один. Да, ага. Вот. И поэтому... А где родился? Я родился в Намском районе, село Бетюнг, 15 сентября 1959 году. О, скоро будет. Да, скоро у меня будет день рождения, 62 года будет мне. Ага. И вот я в том наследии родился. Ага. Тогда папа работал там у меня судьей в Намском районе. Он сам с Намского района родом, мама с Сунтарского, с Крестьяха родом. Вот. И потом мы переехали в Покровск в 60-м году. В Покровске прожили до 71-го года. В 71-м году мы переехали, ну вот вы знаете, что судьи выбираются. И вот это выборное, мы переехали в город Вилюйск, Вилюйского района. И там я лично прожил до 89-го года. Вот, в Вилюйске. Там я еще работал в школе, там закончил школу, потом в армии служил. Во время школы занимался спортом? Да, ходил спорт у меня пошел, конечно, увлечение спортом началось, конечно, со школьных скамей. Вот, еще начиная с 8 класса, 10 класса, я бегал за школу, на районных соревнованиях, там эстафеты проводили 9 мая. И благодаря вот моим наставникам, учителям физкультуры Добухова Элмы Яковлевны, и самый известный вот у нас в республике Куличева Маргарита Григорьевна. Вот этим были мои наставники, первые наставники. Они во время моих, когда я в школе учился, они мной занимались. Меня как-то вот подбадривали. Вот, и я у них начал заниматься спортом. Ну, раньше, как говорится, не было таких секций легкой атлетика. Просто когда соревнование там за неделю начинается, нас собирали, самых таких, вот, и подвижных, делали такую небольшую тренировку просто неделю. Вот, и один день в течение недели потренировались, и потом выходим на старт. Вот. Потом я впервые, еще учась в школе, я поехал на республиканские соревнования. В районе я был победителем, вот, это в 9 классе. И меня взяли, первые выездные соревнования были в Ленске, зональные соревнования. Я там участвовал, тогда там участвовало несколько районов, это Вилюйский район, Нижневилюйский, Сунтарский, Мирвинский, Ленск, Лёхминск. Конечно, ребята вот Ленска, Лёхминска, и Алдан еще был. Были очень подготовленные. Вот я впервые увидел ребят, которые занимались серьезно в секции. Вот, у них там школы были ДЮСШ, первые вот эти развитые. Вот я увидел, как там ребята действительно серьезно занялись легкой атлетикой. На их уровне, конечно, мы выглядели очень неубедительно. Так как у нас тренировок-то не было такой систематической, круглогодичной. Мы тренировались за 2 недели. Нас собирали просто и тренировали так на стадионах. Но несмотря на это, был увлечен спортом. Но это, конечно, показало уже, когда я впервые участвовал еще на 2 соревнованиях республиканского значения, это на призы Героя Попова. Это в 77 году, 77 году и 76 году даже участвовал. Вот я в 2 этих соревнованиях был третьим на 3000. Вот, тогда известные такие бегуны были. Вот, это Семен
Охлопков. Эй. Он очень хорошо Басыгысов А. бегал в те времена. Ай. Вот. Еще этот, по-моему, парень еще был с Усалдана, тоже хорошо бегал, вот я не помню, лыжник. Дорофеев, фамилия. Ага. Вот они вот бегали, мы тогда среди юниоров. Я М. тогда увидел впервые бегунов А. настоящих, тогда у нас царствовали бегуны такие, как Сергеев, вот, Юрий. Юрий, Ай. вот, потом это Илларионов, Афанасий Петрович. Афанасий Петрович, он, я помню, он в 76 году выиграл А. 8 тысяч, я тогда увидел, как они бегали, А. меня это заразило, на ипподроме они бежали, А. Илларионов тогда выиграл, Ага. вот, тогда Сергей, по-моему, второй был, А. а на следующий год Анатолий Заблоский, в Ай. 1977 году, А. Анатолий Заблоский первым прибежал, мы тогда бегали радиополе там где-то, в районе радиополя там, А. Сергелях, район А. Сергелях, Ага. где сейчас там уже построены дома, где там был австрийский центр построили, раньше там пустырь был. А. И там вот убедительно выиграл этот Анатолий Заблоский А. на 8 тысяч. Ага. А я тогда бежал 3000 юниоров, мне тогда было 18 лет, Мгм. юниорский возраст. Ну, дважды выигрывал, конечно, Хлопков Семен. А. Он очень такой был, бесспорно сильнейший А. в то время. Ага. Вот. Победителем. Вот тогда я с ним познакомился. А. И потом позже мы с ним тоже участвовали на соревнованиях среди ветеранов. А. Ну, конечно, там уже лидерство было в мою пользу. А. После школы служба в армии. Ну, служба в армии. Ага. Нет, я сначала поработал полгода на стройке, Эй. ПМК, плотником. Эй. Поэтому у меня вот такие вот задатки появились. А. Первые. Еще, да, Ага. вот первые задатки, вот как строить все. А. Все-таки вот это мне дало какой-то толчок немножко. А. Ну, а потом, конечно, моя профессиональная деятельность учебы. М. Все-таки я учился на учителя труда, Ага. учителя рисования, учителя черчения. Вот все вот это, конечно, еще более глубже дало А. мне вот, успешно заняться таким делом. Ага. Вот. И проработав плотником, я весной призывался в армию. Ага. Вот, 2 года служил в армии. И Это в армии, какие года были? это был в 78 году я призывался, и А. в 80-м я демобилизовался. А. И в армии мне даже тоже удалось немножко побегать. Эй. Там в конце службы организовали соревнования. Мгм. Сначала я попал в батальон, сборную батальона. А. Увидели, что я вот имею задатки, Ага. вот у всех выигрывал. А. Вот меня поставили на самую длинную дистанцию. Мгм. Потом я участвовал сначала в дивизии. В А. дивизии я занял 2-е место, и меня оставили на войсковые соревнования в А. Хабаровске. Ага. Вот. То есть я в сборную вошел в дивизии, А. и там буквально перед демобилизацией я 2 недели там побегал, А. вот, и занял общее 5-е место в войсковых. Там О. Забайкальские военные, Чита, О. все вот эти участвовали. Ага. Да, Приморье, Дальний, Сахалин, там все вот, короче, вот эти войсковые соревнования называются. А. Ну там, конечно, ребята очень подготовленные были, там профессионалы бегали, прапорщики, сверхсрочники. Интересно, в чем бегали? В сапогах или Нет. в кроссовках? Не, там мы шиповках бежали уже. Эй. Я, Ага. я помню вот этот забег в войсковых соревнованиях. Ну, сначала мы бегали в кроссовках, А. Тоха, Солга, Ага. асфальтовые дороги бегали на дивизии, да? Я А. там 2-е место на 5000 занял, там 1-е место занял лейтенант. Эй. Офицеры тоже бегали. Офицер, да. А. Ну, у этого офицера я потом в войсковых соревнованиях выиграл. Он А. от меня отстал. Потому что у меня, видимо, я вот там бегали уже по сопкам в Хабаровске. По сопкам бегали. А. Я там пробежал за 17 минут по сопкам. А. Победители там пробежали, по-моему, в районе 14-15 минут. А. Кандидаты мастера спорта, там ребята вообще серьезные. А. Они там, мы вместе с ними одно время жили там, в спортроте. Вот, и они там, конечно, ребята, конечно, уже А. маститые. Ага. Вот. И меня, вот, который сопровождал меня капитан, кандидат мастера спорта по биатлону, А. он хотел меня оставить в спортроту. Но Эй. я ему сказал, я уже демобилизуюсь. А. Зачем спортрота? Пораньше бы Да, я сказали. говорю, если бы пораньше сказали, я бы с удовольствием. А. А что вы раньше-то 2 года молчали? Так сказал. Ну так как-то получилось. А. Но потом я демобилизовался, я поехал, поступил в этот, как его, Новосибирский государственный педагогический институт. Ага. И там проявил себя, вот тогда проводили, в те времена проводили на призы первые курсы
кросс. Ага. И я вот со своего факультета занял первое место, Кутграф. Вот. Но получилось так, там участвовали все первые курсы, там же НГПИ же большой, факультетов-то много. Ага. Я первым забегом-то выиграл свой, пробежал, да я помню свое до сих пор время, 2 минуты 54 секунд я пробежал кросс. Ага. И меня, конечно, сразу приметил тренер. Ага. Увидел меня, что вот есть такой. Но я проиграл другим ребятам по забегам. Они позже меня бегали, да, и они вдвоем, оказывается, занимались лыжами. И они выиграли, у меня первый выиграл 2 секунды. Ну, забег-то 2 секунды лучше. И с ним же бежал парень, на секунду проиграл ему. Я общее место занял 3-е, получается. Если, может, я с ними бежал бы, вот картина бы совсем другая была. Но я же один бежал. От всех оторвался, бежал. А другой забег, вот эти ребята между собой поцарапались, и буквально они выиграли, вот он за 2:52 пробежал один, и другой пробежал за 2:53. А я вот буквально секунду вот эти, вот я помню, даже вот эта газета у меня вырезка есть на ГПИ до сих пор, и там моя фотография есть, вот как я стою вот с ребятами. Вот. Всех я тогда удивил, даже удивились. Все-таки лицо не русское такое, как это такой не русский бегущий. Обычно вот даже в армии говорили, что якуты это борцы. Вот это единоборцы вот эти, да? А чтоб бегал якут, такого не было. И вот мы с Батусовым Захаром в армии себя проявили. Но потом Батусов Захара перестал. Вот я о нем почему говорю, потому что это очень одаренный парень. Мы с ним в Вилюйске бегали. Школьные годы, потом вот это вместе плотником работали, вместе в армию пошли. Но потом, к сожалению, туберкулезом заболел и отошел от этого. Но очень одаренный парень был. Вот. Потом сейчас он известный этот, как его, телеведущий Вилюйского района, Захар Батусов. И вот я на него тоже ставку как-то ставил, потому что у него были данные бегать стайерские дистанции. Вот он у меня, и, к сожалению, вот так бывает. Вот. Итак, пригласил меня тренер к себе, ну давай, говорит, приходи тренироваться. Но там очень было неудобно мне. Во-первых, мы жили в центре, наше общежитие было, возле ЖД Новосибирского вокзала, кто знает, новосибирцы не знает, по Ленина мы жили. А сам пединститут находился на Вилюйской. Когда я помню, приходил поступать, я же из Вилюйска, улица Вилюйская, и вот у меня когда приходят там переводы или посылки, все удивительно удивлялись, как это город Вилюйск, и улица Вилюйская. Я вот жил там на улице Вилюйска, потом позже. Это первые 2 года там жили, а потом мы переехали туда. И мне было неудобно ходить на тренировки. Это через весь город. Учеба где-то заканчивалась в 3-4 часа. И туда ездить на тренировки было очень, как-то неудобно. Далеко. Расстояние большое, добираться 1,5 часа туда, потом обратно. Всегда такой рейка-рекоря. Я серьезно не занимался. Но он меня вызывал на забеги, я там впервые участвовал и в Буревестнике, тогда Буревестник был, да? Студенческое вот это общество Буревестник. Вот в обществе Буревестника я там участвовал в городских соревнованиях среди институтов. Постоянно меня вызывал. Вот тренировка так вот проходила, видите, расстояние. И впервые я там, когда вошел в сборную пединститута, вот, в течение 5 лет я там был в сборной. Вот, и в основном бегал такие дистанции, как 3, 5, 10 тысяч. И вот на этих дистанциях, на 10 тысяч я там выполнил норматив первого разряда. Вот, то есть я пробежал за 2:30. Или 2:28, по-моему, 22, 29, не помню. 31. И выполнил норматив первого разряда. Ну вот тяготение было к длинным дистанциям. Тренер смотрел на меня. Скоростные по сравнению с русскими ребятами слабее были. Но вот выносливость была хорошая. Вот он говорит, вот тебе надо длинные дистанции бегать. И в то время со мной бегала в НГПИ Бектагирова Мадина. Мадина стала известной бегуней. Вот ее тогда пригласили, она уже тогда мастера выполнила. Первый марафон. Первый марафон Новосибирский мастер тоже с НГПИ, Устинова была.
Тамара, такая девушка, она вот тоже впервые выполнила по тем временам, это женский марафон только возрождался. И вот эти две девочки, они вот одна чуть раньше, другая чуть позже. Вот. И вот этот тренер, который их тренировал, тренер, да, он меня пригласил к себе. Говорит, останься у меня, говорит, на лето, я потренируйся, говорит. У тебя есть склонности к длинным бегам. Мне нужны были парни, которые могли бегать двадцатку, там, длинные бега. Потому что он увидел, как я двадцатку тогда пробежал. Первая моя двадцатка была с результатом 2:12, час 12. Кросс просто. Вот я впервые встал, пробежался, час 12, да? И вот он это увидел, мои такие данные, пригласил. Но я не поехал. Я 2 раза побыл у него на тренировке, тоже в другой конец города надо было ехать. Конечно, там хорошая команда у него была, известные ребята, кандидаты мастера там были, мастера спорта были у него, занимались. Вот. Но, к сожалению, я учебу, конечно, приоритет больше поставил, времени нету, ну и так и осталось у меня. Вот. И, конечно, и вот что самое удивительное, у нас там на землячество проводили. И на землячестве мы со всех вот этих приезжали городов, ближайших бегали, городов. да? И мы там встретились с известным сейчас деятелем политики, с Гуляевым Мишей. Мы с ним 3 бегали. Первый бег я у него выиграл на 1000 метров. А он тогда мне сказал, следующий год будет мой. А как раз у меня в тот год была свадьба, и я не был подготовлен, ему проиграл. И потом я ему сказал, на 3-й год я тебя реванш возьму. И на 3-й год я у него реванш взял, на 1000 метров. Вот тогда с Гуляевым Мишей очень познакомились. И заочно меня, оказывается, знал уже Нахтунский. Потому что Миша рассказал, есть такой бегун, парень из Якутии, вот он способный бегать, вот это даже 1000 метров хорошо бежит, по первому разряду бегает, 5-ки, 10-ки. А он мне тогда, мы с ним бегали, он рассказал, Роман, с такими временем ты в Якутии легко станешь, ну, будешь в призерах, можешь попасть в призеры, он так сказал. И вот его, конечно, данные предугадались. Я приехал в Вилюйск обратно, работал 4 года в Вилюйске. Условий, конечно, для бега вообще не было, но мне приходилось, конечно, с тренировками выбирать. Зимой особенно очень тяжело, знаете, наши зимы, на улице не побегаешь, вдоволь, только к весне начинаешь, круглогодичного цикла не получалось, не было помещений. Сейчас вот нынешние вот современные бегуны могут круглогодично бегать, вот сейчас в многих вузах есть манежи, все, даже в Вилюйске есть хороший манеж. Конечно, я завидую по-хорошему всем, что сейчас это, к спорту очень большое значение стали делать. Хорошие беговые манежи, вот это все. И сейчас, ну, для бегуна еще самое главное это иметь одежду, экипировка. Да, экипировку. Раньше это было очень сложно с этим, особенно для марафонцев. Все, кроссовок не было, были деревянные кеды там, разные, шиповок не было хороших, да, вот сейчас это, конечно, не сравнить. Вот. Сейчас, конечно, вот я думаю, вот нынешняя молодежь могла бы вообще далеко уйти в этой области, в беговой области. Вот. Ну вот, мы своим только желанием, своим старанием хотели, вот я увлекался бегом, занимался. Вы знаете, что в Якутии, конечно, условия очень тяжелые для бега. Я не скажу, что это благополучные условия, наоборот, это тяжелые условия. Особенно для длинных дистанций. Это воздух у нас очень жесткий. Вот. И даже вот, если показать хорошее время, надо обязательно на выездах ездить. Даже на марафонах я время сразу улучшал на 5 минут. То есть, если бегу здесь 2:30, там я могу пробежать 2:25 спокойно. Вот. И тут какие вот разницы условий вот в Якутии все-таки. Поэтому правильно делать, что сборы сейчас начали делать. Вот. Ну, бег у меня начался в 85 году. В Якутии я первый раз приехал, когда с Васей Николаевым мы приехали на зимние соревнования. Я впервые увидел Нахтунского Ганю. Своего будущего соперника, друга. Вот, человека, очень хорошего человека. И там же познакомился еще с Феофановым. Артуру. И я увидел, действительно, эти ребята очень были подготовленные.
бегали по чистому кандидату, они тогда не перворазрядниками были, это очень большая разница. Они на голову были выше, и всегда они были такими и в физическом смысле, и, конечно, данными ихними. Ну, конечно, для бегуна это данные нужны, хорошие. Не только тренировки, но данные должны быть у бегуна. Вот эта сила, все, вдыхалка, все должно быть. И вот, конечно, мне, вот, можно сказать, и посчастливилось, можно сказать и то, что постоянными соперниками были только они у меня впереди. Потому что я очень долгое время бегал, и первый период бега у меня был связан с ними, потом постепенно, конечно, и другие ребята появлялись. Вот, и я помню, я могу разделить свой бег на несколько этапов. Первый этап это школьный, там, да, потом студенческая, и у меня выходит где-то больше 30 лет стаж активного бега, если так взять. Особенно вот начиная с 80-го года, это 27 лет я бегу отдал, самому активному бегу. То есть я каждый год бегал, занимал места, тренировался и вот до 47 лет бегал. Пройдемся по годам, по крупным соревнованиям, которые ты выступал. Ну, крупные соревнования, самые крупные первые соревнования у меня были, это 86-й год, это последняя спартакиада народов Якутии. Я там на десятке занял второе место за Ганей. Всех удивил тогда. Откуда это взялся человек и занял второе место. Вот. После этого у меня все это пошло, я стал всегда призером. Вот. Сколько себя помню, призеров. Вот. Железно был призером. Ну, конечно, в основном первый приоритет первого времени все время брали Артур и Ганя. Потом позже там и другие ребята брали. Вот. У меня самый большой, ну, у меня вот бег, я могу так сказать, у меня был первый этап бега до 90-го года. Это, когда я в Вилюйске жил, это первый этап бега у меня был. Там я, конечно, бегал так, часто. Потом с 90 по 94 год я бегал уже, ну, к этому времени ребята очень быстро поднялись. Артур выполнил норматив, я вижу, вот, там, потом Коля Бускаров, потом этот, как его, сначала Степа, потом Коля Бускаров в один год выполнили мастера спорта, да, на марафон, по марафону тогда. И потом Ганя, увидев это, тоже решился, и его знаменитый 95-й год. Четвертый. Нет, 95-й. В 94-м году он не бегал. Он выполнил мастера в 94 году. 90, по-моему, подождите. 94 год. 37 лет было ему. А тогда Коля, получается, выполнил в 93-м году, да? Да, они оба в 93-м. Тогда в 94-м году. Ганя, вот, Ганя выполняет мастера, да? Вот. Но я с ними бегал, конечно, в то время, да? Но я сразу считаю, что для того, чтобы бегать марафоны, надо иметь большой, конечно, вот этот, как его, объем. А у меня тогда объема не было. Самый максимальный объем у меня был 500. И вот с этим объемом я с ними не мог конкурировать. У меня большой объем появился только в 97 году, 98 году и 99 году. То есть я там мог выполнять объемы свыше 800 километров. Это перед стартом, перед соревнованиями за 3 месяца. Я такие объемы. Конечно, там у меня дело пошло. Но этот у меня был третий этап. Второй этап вот между этими был, да? Вот. Я, к сожалению, в те времена был аутсайдером среди этих марафонцев. А вот потом уже с 96-го года вот до 99-го года это марафон мой был. По республике тогда я вот очень много марафонов. В то время ребята перешли на 100, они марафон уже не бегали. И поэтому вот с 97-го года примерно мои показатели были самые высокие. 100 километров тоже бегал же, по-моему. Я 100 километров только один раз чисто, случайно с Мишей Ремисовым мы пробежали в далеком 88-м, по-моему, году. Бестяха какого-то. Да, с верхнего Бестяха. Я тогда пробежал за 8.45, Миша пробежал за 8.11, по-моему. Он выиграл у меня, ну, убедительно выиграл. Я уже перед ДСК подсел, не мог уже бежать, стать там останавливались. Я там еле добежал, конечно, вторым был. Вот. А Миша убедительно выиграл.
И тогда, конечно, Миша тогда уже 100 километров очень знал хорошо. Он очень был такой продвинутый. Вот среди, вот сколько я бегунов знаю, да, Мишу я считал вот ходячей энциклопедией. Он все знал. Все, даты, наизусть спортсменов знал. С ним было очень разговаривать на эту тему. Он все знал. Это я вот не знаю, вот сейчас таких бегунов нет, которые так, имеют такую энциклопедическую память, даты вот эти все, кто именно, как. И вот с Мишей, он собеседник был очень интересный. И я, когда мы с ним бегали, он все это рассказывал. Мне было приятно его слушать просто. Он все знал. Очень был начитанный парень. Даже тогда, в те времена, не было ни интернета, ничего. Он был очень продвинут. Я не знаю, вот сейчас бы что бы творилось бы в наше время бы, если Миша бы сейчас жил бы. Вот он первый открыл дорогу. Вот, на 100 километров, потом на сутки. Это он первооткрыватель, я считаю. И сейчас вот пошли последователи за ним. Вот. И очень хорошо подняли вот эту дисциплину. Вот, 100 километров в сутки. Поэтому мы в Якутии в этом вопросе, благодаря Мише, постоянно вот в лидерах, по-моему, находимся. Все время активно участвуют ребята наши, вот, последователи, да? Вот, поэтому вот, наша, вот, видимо, нация предрасположена к длительным бегам. Вот, а ее начинатель это Миша Перебисов. Вот. Вернемся к 95-му году, спартакиада Монтяра Тюнгелю. Помню, давайте вспомним про этот старт. Ну, я там, по-моему, только третий занял. Ага, третье место. На дистанциях, на пятерке, на десятке. Первый там занял, там Артур бежал, Ганя бежал. Они были лидерами этих соревнований. Вот. Я был там в тройке. Как всегда в тройке был. Но я, конечно, плохо помню все. А на пятерке, по-моему, второе место занял. Может быть, потому что... Третий Терентьев Виктор был. Да, нет, я почему так говорю, да? Потому что Ганя и Артур бегали за одну команду. И поэтому кто-то выбирал десятку, кто-то пятерку. Артур десятку бегал, пятерка не бегал. Ну, видимо, так, потому что в последнее время, я сколько их помню, и в 96-м году они вот так выборочно как делили. То есть, поэтому я говорю, ребята, вот Артур и Ганя, они вот с 96-го примерно вот годов, они активно, вот, я-то везде участвовал за город, и в тех дисциплинах. Они вот выборочно брали, вот, выбирали. Ну, потом Ганя перешел на ветеранов, он старше нас, на ветеранов перешел, да. Вот, бегал за ветеранов уже, за команду очень вообще. Я все-таки продолжал бегать за основную команду. Я буквально до 2006 года за основную команду бегал в городе Якутск. 99-й год, спартакиада Монтяра Тюнгель. Ага, это я хорошо. По ветеранам давайте вспомним вот этот. Ну, это самый, я считаю, за всю историю самый быстрый ветеранский забег был. Да. Когда Коля пробежал в районе 2:32, по-моему, 15:34 он пробежал. Ганя пробежал 15:40 с копейками, я пробежал 15:50. Но там машину разыграли. Да, УАЗик, машина. И Коля, конечно, успешно его выиграл. Вот. Но это самый быстрый такой. Ну тогда ребята еще были в бегах. Они еще в форме были очень сильно. 99-й год это форма хорошая. Конечно, результаты очень высокие были. Потом я участвовал еще на десятке, был четвертым. Первый километр помнишь, за сколько пробежал? Ой, я не помню там первый километр за сколько пробежал. Но я... Если мне не изменяет память, 3:02, по-моему, было. Ну, там, начало. знаете, как получилось? Я предисловие расскажу. Вот. В 99-м году у меня была очень хорошая форма. Да. Республика, чемпионат республики выиграл. Нет, это до этого. Вот я выиграл все вот эти соревнования, соло, все выиграл, да? Вот. Хотел даже Покровск выиграл тогда я, помню, вот это 15 километров. Эркяне я выиграл, да? И пришло так, что я хотел рекорд возобновить. Вот помните, был этот экологический. Пробег. Я в 97-м рекорд сделал, да? В 99-м хотел рекорд сделать. И я порвал связку. У меня вот на одном, я перед стартом, перед конце апреля, я побежал на 30 километров.
Но я обычно тридцатки бегал очень быстро. Где-то, кто любитель бега знает, что такое 4.10, 4.5 бежать. А в районе даже может 3.50. 5 бежать. Вот такие результаты у меня были. Когда со спуска, я резко спускался с Вилюйска, да, меня дернуло ногу. И когда я прибежал до дома, вот эти 5 километров, у меня нога была вся опухшая вот такая. Вот. Я не мог ни ходить, ни бегать, ничего не мог делать. Вы представляете? И пытался, бесполезно. А тут почти через месяц вот, Итыккөл. Меня вот на ветеранское поставили, я еще хотел вот это пробежать. Я думал, у меня там вообще-то в идее было хорошие результаты показать. Но не получилось. Я буквально 1,5 месяца потерял только на то, чтобы восстановить ногу. И не мог делать скоростные работы. Я неподготовленный приехал туда вообще. То есть, когда я приехал туда, я неподготовленный был. Я не имел вот этих скоростных работ. Конечно, результат у меня был такой, что я занял 3-е. Но несмотря на это, я хорошо подготовился к марафону, вот, омскому, в 99-м году. Я его пробежал за 23 тогда, но сказалась вот эта боль ноги. Последние я 2 километра пробежал за 8 минут. Знает это кто? Что такое марафон за 8 минут бежать. Нога очень сильно болела. Но несмотря на это, я тот же год выиграл здесь республику. За 2:29 пробежал. Нога очень сказалась. Я говорю, вот самое неудачное это перед большими стартами получать травмы. Так же произошло в 97 году. Меня травмы преследовали. То есть функционально я был готов, функция сердца позволяла, вот это, да, физическая выносливость позволяла, а вот ноги рвались как нитки. И в 97 году я порвал ногу, лангетку гипсовую мне поставили буквально за 2 недели до старта московского марафона. Я ходил в лангет, я не участвовал даже в этом, не участвовал в мае. На Эркяне. Нога была. Потом, тогда в 90-е годы было трудно средства достать. Мне было сложно средства достать. И мне денег не было. Я, Акаровар, сделал для себя такой пробный бег. За неделю до старта московского я пробежал темповой бег по стадиону 42 километра. И пробежал с результатом 2:28. Я четко все просчитал, да? 2:28 пробежал. Один. Без чая, без воды, без ничего. Вот такой функционалка у меня готова была. И потом вдруг нашлись деньги. И я все-таки поехал. Представляете? То есть вы это сделали? И это я за неделю было. Вы думали, что вы на соревнования не поедете? Я сейчас все тебе расскажу. Это было за неделю. Я поехал туда, и, конечно, я там на 30-м километре подсел. После этого. Конечно, я последние 11 минут пробежал. Нога болела, я не мог, и уставший вот это, я то, что ТПО сделал. Я пробежал по личному рекорду, конечно, за 2:25. Это личный рекорд мой был. Тогда до этого было 2:26, а я пробежал за 2:25. И так пришло. Потом через неделю я побежал экологию и побил рекорд. С этого московского марафона. Экологический бег. Вот этот рекорд, он так и остался. Ух ты. Какой результат? Там было 39, по-моему, с копейками. А потом даже никто не выходил из 40. 12 километров. Никто из 40 не выходил. Да. Сколько я пробовал, Илья Монастырев был хороший бегун. Там и горы вообще, подъемы такие были. Он не мог бы, он самое лучшее время 2:40. Никто даже близко минуту не приблизился. Вот я вот этот результат показал. А потом я на марафон Омский поехал уже осторожничал. Там очень жаркая погода была, я очень осторожничал, медленно начал. И только в конце разогнался, но уже поздно, увы. И когда я пробегал 40 километр, мне сказали, у тебя время 2:16. Как 2:16? Остается до мастера я не могу. Надо как-то. Я буквально последние вот эти 2 с лишним километра я пробежал за 6 с копейками. Так темп дал, что я на последнем метре обогнал 2 ребят и попал в десятку. Вот это как его.
О, начало хорошее было бы. Сначала я очень осторожно боялся вот этого чисто и трамвы, и вот это осторожно. Ну, ладно, это я, да? Ага, я пробежал. Потом на следующей неделе здесь бежал полумарафон, я пробежал его за час 9. Один. Это Дюлуровский. Полумарафон. Тогда Мачитов Коля пробежал за 2, по-моему, 12 или 14, я не помню. Вот этот полумарафон. Он от меня далеко отстал. Он от меня более километра отстал. Коля Мачитова. Вы поняли, да? Бежал, да? Коля Мачитов. И вот я этот полумарафон пробежал, да? Затем думал, там нам сказали, что будет впервые чемпионат возрождаться республики. Готовился к этому. В сентябре вот, где-то должны были чемпионат проводить. И его вот эти спортивные функционеры отменили. Говорили, что ради 10 таких вот стариков организовывать эти соревнования нет нам рентабельности. И мне, конечно, очень было обидно. Я был функционально готов выиграть второй чемпионат. Я первый чемпионат выиграл в 96-м, а вот второй хотел выиграть, да? Вот, к сожалению, отменили его наши функционеры, с которыми я... Главное, они дали идею, и объявление дали, и сказали, что готовьтесь, а потом буквально за неделю отменили. Вот, в связи с тем, что это деньги и так далее, вот, все. Вот так нехорошо обошлось. И меня еще, как назло, директор отправил на практику со студентами в деревню. Я там готовился вот к Калининградскому марафону. Решил поехать в Калининград, по Москве. Но в тех условиях, конечно, было сложно тренироваться. Это полевые условия. Кто там будет тренироваться? Осень. Вот, я с ребятами работал и тренировался. Это где-то Атласов работал. Вот, помогали там ему делать, да? И вот с такой подготовкой, конечно, я поехал туда. Вот, и там я занял 4-е общее место с результатом 2:23. Пробежал марафон. Вот. Так, ну... Такое дело было. Вот этот год я пробежал 3 марафона. 2:25, 2:22 и 2:23. И вот это все, конечно, очень, ну, как-то, вот, конечно, если вот, может быть, если я готовился бы, вот, не ездил бы туда бы на полевые условия бы, а бы хорошо готовился бы вот здесь, в городских условиях бы, может быть, там лучше показатель показал бы. Ну, конечно, мастера, может, не выполнил, но результат может даже по рекорду, по своему личному хотя бы. И вот так получилось, что вот у меня вот 97-й год так и прошел. Вот. И потом надеялся на 98-й, на 98-м я тяжелую травму получил, долго отходил от нее. Я говорю же, травмы очень плохо. 99-й год пришел, там вроде все пошло хорошо, тоже цель поставил все. И в 99-м году только у меня вот этот, я 2 марафона пробежал, один марафон вот 2:23, и другой марафон 2:20. А в 98-м году я бежал марафон в Омске, да, была очень страшная жара. Невыносимо было выйти на улицу. 36 градусов в тени. И на старт нам дали 8 часов утра. Многие сошли. Даже вот со мной в комнате жил парень, он занимался в группе у Якова Толстикова, международный мастер спорта, да? Вот. Он все время лежал, на меня смотрел, что этот мудак ходит туда-сюда. Вот. Но после марафона он меня зауважал. Я-то там занял 4-е место с результатом 2:27. 4-е место занял. Вот такая жара была. Вы представляете? Вот, победитель пробежал эту дистанцию за 2:19 Нетреба. Владимир Нетреба. Да, 2:19 он пробежал. Я пробежал 2:27. Занял 4-е место. Это самый мой высокий результат. Потому что многие сошли. Просто не выдержали, просто не имели к этому, ну, уже мотива, что результат. И этот парень, который со мной жил, тоже сошел. Мастер спорта по марафону. Он до этого на меня смотрел, а что тут все бегает, так шустрит.
Ну, а после того, когда я марафон пробежал, сижу, вот, на награждение готовимся. Вот тогда зауважал. Вот, говорит, даешь. 2005 год, спартакиада Монтяры, село Майя. Ну, там я бежал просто, я там бежал, ну тоже у меня там получилось так тоже, ногу подвернул, не подвернул, травму, я говорю, травмы преследовали. И вот с этой травмой я бежал там, я даже не хотел бежать, пришлось бежать. Я третий, и второе, по-моему, если я там занял. Я не помню, я второе, там Ганя был победителем. Потом я на следующий день бежал десятку, попал там в пятерку, по-моему, и шестой я был. Ну там Варламовы бежали, все вот эти ребята молодые. Монастырев Илья там бежал, все. Я вот там, по-моему, там вот, тоже бежал с ними. А еще этот, с Вилюйской Алик бежал. Сафронов Алик. Да, хорошие это тоже ребята такие, бегуны. Вот, я там. Но после этого я на чемпионате республики занял третье место на пятерке. После мая. Нога отошла. Я там пробежал. В мае я пробежал за 16 с копейками, а там я пробежал за 15:45. И выиграл третье место. И там я помню, как Ганя ругал своих этих подопечных. Так он хорошо их поругал. Там слышно было прямо эмоции. От него пыхли. Не могли, говорить. Я у них финиш выиграл. Прямо на финише двоих выиграл и третье место занял. Это мне было 47 лет. Я сейчас не знаю, 47-летние пробегут за 15, из 15 и 16. Это же результат, это свой личный рекорд. А потом на следующий год я поехал в Султары. Последнее мое участие будет в Султары. Там я, конечно же, палец свой подвернул. Я во время тренировки шиповками, у меня палец сошел вот так, большой. И рядом с большим пальцем вот так ушел. Оказывается, я с таким пальцем бегал. Он опух, я даже шиповки не мог надеть. Вот, и с такой ногой я участвовал в 6-м году там. Тоже вот эта неудача, вот это в Султарах. И, конечно, я там почти последнее место занял. На пятерке, на десятке основной. Потому что я поэтапно эти соревнования прошел, отбор. Там-то я был в форме, отбор-то прошел, думал, еще поднимется. И я одних из тренировок, там шиповки у меня были дрявые, и вот его выбил у меня палец. А я-то не знал, что у меня, оказывается, с таким пальцем бегал, потому что после этого я полумарафон бежал еще, когда выиграл, как его, старший Варламов, и я за ним был вторым на полумарафоне, на 20-ку. Я вот с этим пальцем бежал, с опухшим уже, болел. А я не знал, что, оказывается, палец вот так ушел, оказывается. Потом снимок сделали осенью, у меня палец вот так ушел. То есть я не мог бегать, все время ныл, опухал. И после этого, конечно, активность бега уже я перестал заниматься, потому что он не давал, надо было операцию делать или что-то. И потом, конечно, перешло вот на левую ногу, тут виск. Конечно, перегрузку давала. И пришлось операцию мне сделать в 9-м году. Ну, вот, из-за ног вот сейчас я бегать не стал я. Потому что, и, конечно, возраст, и человек не может вот так продолжительно бегать и активно участвовать. Потому что биологически человеку дано столько-то. Вот сейчас многие ветераны бегают, но эти бегают ветераны те, кто в молодости не бегал активно. Заметили же, да? Они вот сейчас вроде постоянно бегают. Но в молодости они, как мы, не бегали. Поэтому каждому человеку